Сегодня я хочу рассказать вам удивительную историю. Нет, это не о привидениях или полтергейстах. И это не ужастик. А впрочем, судите сами. Все произошло в обычном доме, расположенном в спальном районе, в небольшой квартире на 3-м этаже, где проживала самая обычная семья. У молодых родителей Дарьи и Петра был 3-летний малыш. Кроха был очень любознательным. Больше всего маленький Платон обожал сказки, которые ему с удовольствием рассказывал его папа. Петр был творческим человеком, и потому ему не составляло труда придумать увлекательную историю о супергероях, привидениях, пиратах, троллях и чудовищах. Для пущего эффекта он порой набрасывал на себя покрывало и сражался с сыном на игрушечных мечах. Все было хорошо, пока Петр не рассказал сыну страшилку о злобном оборотне, что в полнолуние стучится к людям в окна. Платон был настолько впечатлен рассказом, что вечером, когда Дарья пыталась его уложить спать, он никак не хотел ее отпускать. «Ну посиди еще немного со мной, мамочка». «Уже поздно, Платоша», — ласково отвечала мама, укутывая сынишку в одеяло. «Пора спать». «Ну, мама», — нерешительно протянул Платон, а потом тихонько добавил. «А вдруг придет оборотень? Я-то не боюсь». Платон попытался добавить своему голосу храбрости. «Но вдруг тебе станет страшно? Смотри, какая луна. Папа сказал, что сегодня полнолуние. То самое время». И Кроха многозначительно взглянул на маму. «Тогда давай мы не будем закрывать двери», — улыбнувшись, сказала мама. «И если что, я тебя позову». «Ну ладно», — вздохнул Платон. «Спокойной ночи». «Сладких снов», — ответила Даша и, поцеловав сына, ушла. Ложась спать, Дарья, разумеется, высказала мужу свое недовольство, попросив впредь не пугать сына на ночь страшными историями. «Да брось, безобидная страшилка», — попытался было оправдаться Петр, но, не желая спорить с женой, согласился. «Ладно, больше не буду». Даша выключила свет, и все легли спать. Уже под утро родители услышали испуганный голос маленького Платона, который просил их прийти. «Ну вот», — проворчала Даша, — «ты пугал, ты теперь и успокаивай». Вздохнув, сонный Петр пошел в комнату сына. «Это он», — испуганно тараща глаза на окно, прошептал Платон. «Кто?» «Оборотень. Он стучал в окно, я слышал». «Сынок, мы на 3-м этаже живем. Ему до нас не добраться. Тебе показалось». Попытался успокоить его Петр, но тут вдруг сам опешил. В окно снова кто-то постучал. «Вот видишь, я же говорил!» — воскликнул Платон и спрятался под одеяло. «Ну, этому наверняка есть какое-то логическое объяснение», — озадаченно пробормотал Петр и подошел к окну. Он зажег свет и резко отдернул шторы. Внезапно раздалось громкое карканье, и кто-то с силой стукнул по стеклу. «Фу ты! Напугала! Ворона это!» — воскликнул Петр. «А что она там делала?» — испуганно спросил Платон, глядя на отца в щелочку из-под одеяла. «Хлеб клевала. У нас на карнизе лежат хлебные корки», — ответил Петр. «И как они там оказались?» — удивилась Даша, прибежавшая на шум. «Я думаю, это Вера Артемовна опять. Соседка сверху. Помнишь? Она вечно у себя птиц на подоконнике подкармливает. Похоже, эти корки упали на наш карниз», — ответил Петр и, открыв окно, смахнул хлеб на землю. Потом он взглянул наверх и присвистнул. «Ого! Это похлеще, чем в ночном дозоре! Чего это они?» Наверху у самой крыши кружила большая стая ворон. Шуму от них было так много, что Петру даже стало интересно, в чем причина того, что они постоянно кружат в одном месте. На улице уже начинало светлеть, и Петр решил разузнать, почему вороны так странно себя ведут. «Я пойду посмотрю», — сказал он и пошел в коридор одеваться. «Да брось», — заволновалась Дарья, — «ночь на дворе. Ну куда ты пойдешь? На крышу полезешь?» Уже почти совсем рассвело. «Я быстро, не волнуйся». «Пап, возьми меня с собой», — восторженно сказал Платон. Вдохновленный смелостью отца, он вышел из комнаты в пижаме с деревянным мечом в руках
и начал торопливо искать свои ботинки. «Вот еще чего удумал!» — возразила Даша, и Платон обиженно надулся. Мама права. Петр присел перед сыном на корточки и посмотрел ему в глаза. «Ты очень смелый мальчик, и потому я оставляю тебя здесь, чтобы ты охранял маму. Как же она одна останется?» «Ну ладно», — пробурчал Платон, но лицо его просветлело. «Не переживай, мама, со мной ты в безопасности», — уверенно заявил он, и мама ему улыбнулась. Через чердак своего подъезда Петр залезть не смог. Пришлось через соседний. Уже будучи на крыше, но находясь на значительном расстоянии, мужчина заметил, что вороны клюют что-то пушистое. Когда Петр подошел ближе и прогнал птицу, он увидел, что перед ним лежит маленький котенок. Он был жив, но сильно истерзан воронами. Вся левая его сторона была в крови. Петр опустился на колени перед несчастным животным и обомлел. Котенок был приклеен клеем к крыше. Каким надо быть извергом, чтобы так зверски поступить с живым существом? Непонятно. Животное было приклеено одной стороной, скорее всего, несколько дней назад. Все это время котенок провел без еды, без воды и в борьбе с воронами. Те, заметив, что животное не может оказывать сопротивление, клевали его в туловище и голову, дергали за хвост. Несчастный пытался отбиваться как мог, но скоро силы его стали покидать. Бедного котенка ждала бы страшная смерть, если бы Петр не поднялся на крышу. К сожалению, у мужчины не было при себе ножа, чтобы освободить котенка. Покосившись на хищных ворон, которые сидели на антеннах, он быстро спустился в подъезд и постучал в первую попавшуюся квартиру. Соседу не потребовалось долго объяснять. Он схватил нож, и вместе они побежали на крышу. Так, один держал котенка, а второй срезал приклеенную шерсть. Через пару минут им удалось спасти котенка из липкого плена. Крохотный котенок лежал на руках у Пети, сжавшись в дрожащий комочек. Так Петр и отнес его домой. Супруги накормили и вылечили все раны у котенка. Теперь он живет с ними. Котенок был таким крохотным, что Платон предложил назвать его Халком. «Пусть у него будет грозное имя», — сказал мальчик. «Хоть он и маленький, но очень храбрый». С тех пор Халк и Платон стали неразлучными друзьями. Котенок всегда спит с мальчиком в одной постели, но каждый раз, даже во сне, когда он слышит карканье ворон, он инстинктивно сжимается и выставляет левые лапы вперед. Успокаивает его только нежное поглаживание по зажившему боку.